Ще одне питання доволі таки резонансним є в суспільстві. Тим більше, що час від часу воно підігрівається: це мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. У зв'язку з цим питанням на вашу думку, що з ним далі треба робити? Скасувати чи залишити в уряді. До речі, порахували, що після скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель на ринку землі з'явиться пропозиція цих самих земель у кількості 6. Мільйонів гектарів до людини, яка орієнтується в ринкових процесах, питання. от така велика пропозиція в таких обсягах, що вона зрештою дасть? Який позитив, який негатив, які можуть бути наслідки, этот вопрос вже доволі давно обсуждается, і доволі довго по ньому не приймається никакого конкретного рішення. Ми знаємо сейчас о существовании моратория на продажу землі, і кожен раз. каждая власть, разные политические силы по-разному начинают эту тему разрабатывать. И зачастую на ней просто спекулируют. Я дал такое предложение в своем законопроекте, зарегистрировал его в Верховной Раде Украины, что этот вопрос необходимо решить на всенародном референдуме. Потому что то, что сейчас происходит в Верховной Раде Украины, та ситуация, которая сложилась в Верховной Раде Украины, когда у нас зачастую законопроекты принимаются только для очков втирательства, они не несут никакой пользы, никакого позитива. Они постоянно что-то меняют по 10 раз в год. Хотелось бы принимать законопроекты, которые уже становятся законами и действуют долго, как раньше принималось, 100 лет действуют, и люди знают, как жить по этому закону, строят свои планы, планы своих семей, детей и внуков. У нас пока до этого далеко. Поэтому я предложил в своем законопроекте провести государственный, общегосударственный референдум, чтобы люди решили, продавать землю или нет. За 10 лет Селяне, которые владеют паями на сельскохозяйственную землю, уже стали больше понимать, нужно им продавать землю или оставить, чтобы был мораторий не продавать, а просто сдавать в аренду и получать от этого прибыль и, под... и передавать по наследству. Партия, политическая партия «Правда» как раз и хочет провести сейчас подготовку к референдуму, собрать подписи и посмотреть реально, как люди настроены все-таки продавать землю или нет. Я бы очень не хотел, чтобы в зале Верховной Рады Украины 450 народных депутатов, которые сейчас имеют 3% поддержки населения, сама Верховная Рада Украины, принималось решение. И чтобы это решение продавать землю или нет, принялось таким же образом, как было принято решение по продлению стоянки Черноморского флота Российской Федерации, с дракой, с криками, с полным непониманием, необсуждением вопроса, чтобы не было принято так, как принимался бюджет на 2010 год без обсуждения. Кстати говоря, и бюджет 2011 года был принят без обсуждения Верховной Рады Украины. Зачастую депутаты голосуют так, как решают фракции, в большинстве, мы все знаем, голосование происходит по решенным где-то вопросам, по взмаху руки. Я думаю, землю с нашим национальным достоянием, это то достояние, которое, кстати, и помогает нашему народу контролировать территорию Украины, нашу землю, нужно, чтобы люди вынесли мудрое решение на референдуме. Они а 450 народных депутатов, которые зачастую не отражают именно ту волю, которую высказывает народ Украины. На перешкоді цієї ідеї стоять як мінімум два е, аспекти. Перший – це те, що е, закону про референдум в Україні так і не існує. Є законопроект, але для того, щоб він став законом, потрібна знову ж таки політична воля депутатського корпусу. Це перший момент. А другий момент виговорити про те, що селяни можуть свідомо підійти до цього питання. Вони вже орієнтуються наскільки справді їм був би корисний цей мораторій або навпаки шкідливий. Але ж загальноукраїнський референдум в ньому беруть участь не тільки селяни, але й міські жити які, наприклад, далекі від цього питання. і у зв'язку з цим знову ж таки постає питання свідомого підходу до відповіді на питання мораторії. Сьогоднішня ситуація з цінами на продукти питання, на ту інформацію, яка йде по телевізору, ми багато знаємо про сільське господарство, і жителі городів на сьогоднішній день дуже багато уваги уделяють сільському господарству, тому що вони ходять в магазин і хочуть бачити Цены, которые стабильно стоят в течение года и соответствуют там, заявленным уровням инфляции в 5-4% или 9%, но происходит э, совершенно обратная картина. И люди всегда могут посоветоваться. Часть семьи живет в селе, часть семьи живет в городе. И все-таки, я думаю, более активно участвовать в проведении референдума будут именно селяне, потому что сложились свои лидеры в каждом селе, населенном пункте есть фермер, который, например, работает, одного уважают, другого не уважают. Один рассчитывается с людьми за аренду, другой нет. Вот те люди, которые уже активные, пользуются поддержкой у селян, являются там местными лидерами, на которых надеются, которым верят, потому что они выполняют свои обещания, тоже свою роль сыграют в проведении этого референдума. А по тому вопросу, проводить ли референдум или нет, это даже должна быть не воля в парламенте, потому что парламент и безвольные решения принимает по многим голосованиям. Это должна быть воля высших чиновников государства и президента Украины в том числе. Если будет желание провести референдум, его возможно осуществить. Якщо ми вже зачепили тему роботи парламенту, то згадаємо епопею, яка тривала кілька тижнів, а саме, розмови про те, що Порушення конституції, коли депутати не голосують особисто спроби от прибрати так званих піаністів практику піаністів у Верховній Раді, вони провалилися. Не вистачило чотирьох голосів для того, щоб запровадити так звану сенсорну систему Рада 3 На вашу думку, чи буде повернення до цього питання, чи варто до нього повертатися з огляду на, скажімо так, законодавчі реалії, які сьогодні є в Україні? Чи є вже настільки принциповим, щоб депутати фізично були присутні в залі під час голосування? Я думаю, это очень принципиальная позиция. Если народный депутат по каким-то причинам не может присутствовать в зале заседания Верховной Рады Украины, он забирает свою карточку, ложит в карман и идет, либо ему надо куда-то ехать очень срочно, либо ну, человек может заболеть, любая может быть в жизни ситуация, но те, кто присутствует в зале, должны голосовать сами за себя. И для этого не нужно даже много говорить о сенсорной кнопке, о каком-то голосовании. Этот процесс уже тянется три года, его можно давно было решить. Во-первых, должен свою позицию конкретную, не меняющуюся, высказать глава парламента, заместители главы парламента. Потому что от этих людей зависит в парламенте очень много. И следующие люди, которые должны отвечать за эту проблему, за решение этой проблемы, это лидеры парламентских фракций, либо лидеры партий, которые имеют огромное влияние на парламентские фракции. Для того, чтобы решить эту проблему, много не нужно. Нужно собраться, решить, что мы действуем по справедливости, по совести, и каждый депутат, должен голосовать за законопроекты не так, как скажет фракция, а голосовать по совести. Но депутаты сейчас боятся принимать собственное решение, потому что могут из фракции выгнать за то, что проголосовал не так или имеешь свое там какое-то другое мнение отличаешься, выгнали, наказали, другим не повадно, это вроде бы партийная и фракционная дисциплина. Но люди и 3% доверия к парламенту показали, потому что вот эти вот все процессы, дисциплина во фракциях, голосование друг за друга, парламентская пианино, люди воспринимают очень плохо, и никому это не объяснишь. Нужно эту проблему решать, заканчивать с этой темой, и будет больше доверия парламента, потому что у нас сейчас власть концентрируется в одних руках у президента, после изменений конституции, которые тоже без референдума проходили, а как решила там часть депутатов, или э, решил суд. Все-таки такие важные вопросы, как три раза менялась Конституция в зале Верховной Рады, э, нужно на референдуме выяснять, менять или нет. И продавать ли сельскохозяйственную землю на достояние Украины, тоже уверен, необходимо решать на референдуме. А депутаты обязаны голосовать каждый сам за себя по каждому законопроекту конкретно. Слово референдум нам доводиться чути доволі часто. В принципі, багато хто пропонує на різноманітніші питання виносити якраз на рівень референдуму, але тим не менше повертаючись до того, що закону про референдум не існує. Е, наскільки оптимістично або, можливо, песимістично, ви дивитесь на те, е, е, чи з'явиться цей закон найближчим часом чи ні? Ми бачимо, багато зараз в житті змінюється. Быстре час летить. В разных странах меняется ситуация политическая. Необходимо, чтобы люди участвовали в управлении страной. И не только в день выборов, а и проводить референдумы. Мы хороший пример знаем в Швейцарии. Там референдум проводится по очень многим поводам. Например, если в городе хотят построить мост в одном месте через реку или в другом, Городской референдум проводится. Хотят изменить название улицы, тоже референдум проводится. Все быстро, четко работает. И если на референдуме будет решаться масса вопросов, это будет очень хорошо, потому что большинство людей будет поддерживать эти темы, хотя бы реформы, все что угодно. Нам придется, хотим мы того или не хотим, референдумы в нашу жизнь вводить. Иначе ни о какой демократии говорить, ну невозможно. Если будет приниматься решение в одном здании в кабинете министров, будет второе решение приниматься, потом проталкиваться эти вопросы решаться в парламенте, потом работа депутатская пианино, и в итоге мы получаем законы, которые, ну, ничего, в нашей жизни не меняют, реформы, которые не поддерживают общество, и так далеко мы не продвинемся. Топтаться на месте уже достаточно. Я думаю, все-таки время подходит к тому, что в нашей жизни много нужно менять, иначе мы, чем будем больше топтаться на месте, больше, больше, одалживать у Международного валютного фонда, проедать эти деньги, но к чему это приведет? Никаких перспектив не видно. Власть должна заботиться о перспективах І відкрити ім'я ті перспективи для людей. І одна із таких важливих частей для програми, для того процесу, це проведення референдуму по особо важливим вопросам. Я дякую вам за розмову. Дмитро Витвицький, народний депутат України, президент партії Правда, був сьогодні гостем програми Час інтерв'ю.